Пока мои любимые дети в садике, а любимый муж на работе, готовим завтрак для себя любимой. Итак, нам понадобится баночка тунца, зелень, чуть-чуть мазика. Также нам понадобятся яйца. Можно взять у мужа, но я люблю куриные. Все это смешиваем, добавляем туда капельку творожного сыра. И выкладываем на лаваш. У меня сырный. Также добавляем сыр твердый. Вот так вот выкладываем. Все красиво. И обжариваем это на сковородке. В это же время делаем кофеек и наслаждаемся видами.